Вот и закончен наш мангальный комплекс. Вот такая у нас получилась красота. Молодец, Мишка. Здесь у нас идет моечка, розеточки, выключатель для освещения внутри мангальной зоны. Вот такие у нас вот перекрытия красивые. Здесь арочное, здесь ровное перекрытие. Сам мангал, дровница, печь под казан и небольшая рабочая поверхность, чтобы можно было там казаночек положить, специи какие-нибудь и так далее. Также там у нас тоже есть розеточка, шибер. Вот как-то так. Кирпич был использован, баварская кладка. Сейчас затестируем, протопим, и у нас все будет здорово. Класс.